Валерий Бочарников, команда Инсов, тренер после игры с командой Донбасс. Ну, естественно, это вопрос, понравилась ли вам игра и как вы ее оцениваете? Игра понравилась. абсолютно. Не, очень хорошие команды, которые мы рассчитывали на свои силы. У нас полный сбор сегодня был. Ребята, да, полностью дались, все выполнили то, что да, мы знали, что сильная это игра в пятером у Донбасса, поэтому тренировали и готовились к этому. Плюс хотели, поставили все на свой контроль мяча. Вроде бы немножко это получилось. Но несколько провалов было, но было бы ошибок, не бывает. Хорошо, что все хорошо заканчивается. Э -э ну, на мой взгляд, действительно, команда обе команды показали хороший футбол. И и ваша качество, тоже. Да. Э -э и, естественно, вопрос такой. ну, У нас вывод есть. А вот как вы считаете, прибавили ли вы по ходу сезона? По ходу сезона однозначно мы добавили. Когда стала возможность, что у нас начали собираться полностью составы, то мы абсолютно совсем другая игра у нас получается, совсем другой коллектив. То есть, когда не было полного, так, сбора, ребят, по разным причинам, у нас немножко были результаты. Ну, особо не переживал, честно говоря, я знал, что нашу силу команды, этих всех ребят, поэтому... Сейчас э -э все идет по плану. Не считаете ли вы, что Донбасс был один из самых сложных соперников? Один, не только один из, а, наверное, один из из. Потому что такую хорошую, сбалансированную, грамотную команду, как бы, еще в этой лиге поискать. Да, есть быстрые команды, но вот опытные, которые, скажем так, соединяют опыт и вот этих молодость, которые пацаны, и плюс очень хороший контроль мяча. Плюс... Чувство атаки команды, которую я смотрел очень грамотно играть. Недаром они не то, что там они вышли, но недаром у них результаты такие были. Мощь Сегодня они видели Ваню Гучева. приболел. Приболел. Приболел, Неплохо он себя по сезону. Да, добавил он нам Величко, который пришел. Заявил, он парень из первой лиги, но достаточно спокойно влился коллектив, абсолютно спокойно себя чувствует, абсолютно уверенно. Его используем больше вот против пяти, когда до, до этого были игры. То есть он с его опытом, который... Если последний вопрос, если немного, скажем так, усилить команду, возможно ли будущее, э, в будущем, я не говорю там следующее, в общем выступление в первой линии? Ну, расти-то надо постоянно, но если, скажем так, из э, вливания как бы, игроков со стороны, которые сейчас у нас есть, у нас видите, у нас ни одного, скажем так, чистого минера нет. Ребята есть, которые до да, футбольным образованием хорошие, но минеров особо нет. Если это будет, наверное, всех. Что хотят... такое минер? Ну мини ми ребята, ми А мини ми да, ми футбол, да, ми -футбол который здесь тренируется, который школу получали Фалиск. мини футбол, да, футбол. Это Понятно. да. Тогда тогда может надо будет рассматривать и рассматривать такой вариант. В планах ну, руководство, скажем так, у спонсоров это, наверное, есть, но отбираемся на реалии нашей жизни. Вы осознаете, что вы уже с медалями? Да. То Я то это есть сказал. Минимум уже бронза. бронза да. Это была бронзовая матч. И, а тебе, возможно, еще серебро и золото? Не, ну, это золото. Удачи. Спасибо.